Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаяне, и вы находитесь на моем канале, где мы вместе с вами изучаем французский язык. И, как вы видите, сегодня у нас разбор интервью, актуального интервью, поэтому пытаюсь его записать достаточно быстро, надеюсь, быстро смонтирую. Речь идет о бывшем главе государства французском Николя Саркози, который сейчас замешан в большом коррупционном скандале, ему даже грозит, возможно, какой-то тюремный срок. Если вы не знаете точного контекста, то Николя Саркози обвиняют в том, что он отмывал деньги, также участвовал в каких-то коррупционных схемах, и отрывок его выступления после всех обвинений Николя Саркози выступил на канале TF1, где он попытался всячески выбелить свою репутацию. На самом деле очень интересно прослушать весь этот отрывок, но он длится, выступление его длится 25 минут, это даже скорее разговор с журналистом. Конечно, ссылку я оставлю в описании, как всегда. Мы с вами просмотрим просто маленький отрывок, и речь тут идет именно о тех обвинениях, когда Саркози инкриминирует то, что он якобы брал деньги на свою президентскую кампанию у ливийского правительства во времена Муаммара Каддафи. То есть, грубо говоря, окружение Каддафи сдало Николя Саркози. И вот как раз таки журналист задает в данном отрывке вопрос Саркози по поводу вот этого вот инцидента. Тут будут фигурировать разные фамилии. Это фамилия окружения Муаммара Каддафи, пусть они вас не смущают, ну и, естественно, сам ответ Николя Саркози. В общем, у нас с вами будет возможность досконально понять, что именно Саркози говорит на эту тему и как он пытается защититься и показать всячески свою невиновность, непричастность к этому делу. Давайте, как и раньше, полностью просмотрим этот фрагмент, а потом будем уже поэтапно разбирать. Поехали! Вот этот маленький фрагмент, ну вообще-то не совсем маленький, но тем не менее. Поскольку фрагмент длится долго, сам вопрос журналиста мы просмотрим с вами вот одним махом, d'un seul coup, скажем так, и я вам переведу полностью его вопрос. То есть мы не будем концентрироваться на каждой сказанной фразе в отдельности, да, чтобы видео наше было не слишком длинным, но мы детально уже будем разбирать непосредственно ответ Николя Саркози. Итак, вопрос журналиста. Département du ministre. Mais les propos de M. Takeni sont confirmés par d'autres sources. Vous parliez de M. Senoussi. Senoussi, qui est donc le chef des services de renseignement libyens. Devant la Cour pénale internationale, en 2012, il dit la chose suivante. La somme de 5 millions d'euros a bien été versée pour la campagne de Nicolas Sarkozy en 2006-2007. J'ai personnellement supervisé le transfert de cette somme. Je confirme qu'elle a bien été réceptionnée par Nicolas Sarkozy. Lui aussi ment. Non. Вот весь этот отрывок, я вам сейчас его зачитаю, и мы вместе его переведем, да, так по-быстрому. Mais les propos de Monsieur Takedine sont confirmés par d'autres sources. Но слова Monsieur Takedina подтверждаются другими источниками. Les propos во французском, слово propos несет разные значения, но если вы видите его во множественном числе, скорее всего, несет значение как речь, слова чьи-то, да? То есть les propos, слова de Monsieur Takedine, господина Такедина, это представитель Каддафи, один из представители его окружения, да, sont confirmés par d'autres sources, подтверждаются другими источниками, это пассив, быть подтвержденным, если дословно, да, есть подтвержденные, но вообще мы в русском говорим подтверждаются другими источниками, source, une source это источник. Vous parliez de Monsieur Senoussi. Вы говорили о месье Сенусси. Тут глагол parler стоит в imparfait, потому что, видимо, Саркози часто об этом говорил, о нем говорил, об этом господине Сенусси в своих оправдательных речах. Vous parliez de monsieur Senoussi, Senoussi, qui est donc le chef des services de renseignement libyens. Если кому интересно политический дискурс, le chef des services de renseignement – это начальник службы разведки, эквивалент в русском. Le chef des services de renseignement libyen, ливийский начальник службы разведки.
Devant la Cour pénale internationale en 2012, il dit la chose suivante. Перед Международным уголовным судом, вот еще один интересный термин, la Cour pénale internationale, Международный уголовный суд, donc devant la Cour internationale, pénale internationale en 2012, в 2012 году, он говорит следующее. Il dit la chose suivante. La somme de 5 millions d'euros a bien été versée pour la campagne de Nicolas Sarkozy en 2006-2007. Сумма в 5 миллионов евро на самом деле и правда была передана для кампании, президентской кампании Николя Саркози в 2006-2007 году. J'ai personnellement supervisé le transfert de cette somme. Я лично проследил, да, от этого слова superviser есть глагол, это как в русском supervisor теперь есть слово, да, то есть я лично проследил le transfert de cette somme. Я проследил за тем, что произошел переход, трансфер этой суммы, да. Je confirme qu'elle a bien été réceptionnée par Nicolas Sarkozy. И я подтверждаю, что она на самом деле была передана Николя Саркози. Обратите внимание, вот слово bien употребляется тут два раза в значении усиления. Да? 5 millions d'euros a bien été versé. На самом деле были переданы, да? И Николя Саркози a bien réceptionné cette somme. Да? На самом деле хорошо, если дословно, да, и правда, на самом деле получил эту сумму. И дальше журналист спрашивает, lui aussi il ment? И он тоже врет. Глагол mentir означает лгать, и в спряжении звучит просто как ment, да, il ment, он лжет. И после всей этой цитаты журналист спрашивает, что этот месье Сенуси тоже лжет, lui aussi il ment. И еще раз прослушаем это, и дальше ответ уже Саркози. Département du ministre. Mais les propos de M. Taghiani sont confirmés par d'autres sources. Vous parliez de M. Senoussi. Senoussi, qui est donc le chef des services de renseignement libyens. Devant la Cour pénale internationale, en 2012, il dit la chose suivante. La somme de 5 millions d'euros a bien été versée pour la campagne de Nicolas Sarkozy en 2006-2007. J'ai personnellement supervisé le transfert de cette somme. Je confirme qu'elle a bien été réceptionnée par Nicolas Sarkozy. Lui aussi ment. Non. Vous parlez d'un homme qui a assassiné... Tout à fait. Mais devant la Cour pénale internationale. Pardon, monsieur. Вот тут Николя Саркози говорит, non, mais vous parlez d'un homme qui a assassiné, не успевает закончить фразу, да? Вы говорите о мужчине, который убил, глагол assassiner, это убивать. Кстати, игра компьютерная Assassin означает убийца, если кто не знал, да? Assassin убийца, а слово глагол assassiner это убивать. И Николя Саркози говорит в passé composé времени, vous parlez d'un homme qui a assassiné, вы говорите о мужчине, который убил. И дальше журналист перебивает и говорит, tout à fait, mais devant la Cour pénale internationale, да, конечно, но перед Международным уголовным судом. То есть он пытается сказать, да, я понимаю, что он там убил, что он кровавый диктатор, возможно, но перед международным судом он же это говорил, да? И дальше Саркози его тоже перебивает. Vous parlez d'un homme qui a assassiné... Tout à fait, mais devant la Cour pénale internationale. Pardon, monsieur. Pardon. Vous avez ici un ancien chef d'État qui n'a jamais été condamné, et vous parlez d'un homme qui a assassiné 170 personnes dans le désert. Pardon. Итак, он говорит, non, pardon, monsieur. Нет уж, извините, monsieur. Pardon, vous avez ici un ancien chef d'État qui n'a jamais été condamné. У вас тут присутствует, да, то есть бывший глава государства, ancien chef d'État, qui n'a jamais été condamné, который никогда не был осужден. То есть он имеет в виду себя, да, то есть у вас тут в студии сидит бывший глава государства, который никогда не был осужден, et vous parlez d'un homme qui a assassiné 170 personnes dans le désert. И вы говорите о мужчине, который убил 170 человек в пустыне. Кстати, вот тут вот я надеюсь, я слышу правильно. Дезер, возможно, он говорит какой-то город.
Я не исключаю этот вариант, я не очень в курсе, кого там убил господин Сенуси. Если что, поправьте меня. Так вот, Саркози говорит, le chef d'État, это синоним слова le président, да, qui n'a jamais été condamné. Обратите внимание на глагол condamné, M в нем не произносится, но пишется. Это осуждать. И в данном случае это пассив. Значит, глава государства, бывший глава государства, который никогда не был осужден, да, и вы говорите о мужчине, который убил 170 человек. То есть Николя Саркози хочет показать, как можно такое сравнивать и кому-то верить, а кому-то нет. J'entends bien. Cela veut-il dire que tous ces personnages troublent, mentent tous? C'est ça le sens de la question. И вот тут вот журналист говорит. Cela veut dire que tous ces personnages troubles mentent tous? Означает ли это, что все эти неучтивые персонажи, скажем так, да, des personnages troubles, ну, troubles, вы знаете, это что-то проблемное, скажем так, да, ces personnages troubles, то есть эти неоднозначные персонажи, mentent tous, лгут все. И опять глагол mentir уже в спряжении, как в множественном числе, да, что все эти неугодные персонажи лгут. C'est ça le sens de la question. Именно это смысл моего вопроса, говорит журналист. Еще раз прослушаем. J'entends bien. Cela veut-il dire que tous ces personnages troublent, mentent tous? C'est ça le sens de la question. Вот. И теперь ответ Саркози длинный, да? Il est le beau-frère de Kadhafi. L'autre est le fils de Kadhafi. Le troisième est le cousin de Kadhafi. Тут, думаю, уже всем понятно, что он говорит. Вообще Саркози нужно отдать должное. Он очень-очень ясно излагает свои мысли и четко все произносит. Итак, il est le beau-frère de Kadhafi. Он, как это по-русски? Beau-frère – это, получается, муж сестры. В общем, я опять что-то туплю. Короче, я напишу вот тут вот где-то beau-frère, что означает по-русски, да? Итак, то есть этот Сенуси, мы узнаем, что он оказывается beau-frère de Kadhafi, Муаммара Каддафи, да? L'autre est le fils de Kadhafi. Второй, который там его в чем-то обвиняет, это сын Каддафи. Le troisième est le cousin de Kadhafi. Третий, кузен Каддафи. Quant à Takedine, il a été biberonné, si vous me permettez l'expression, à l'argent de Kadhafi. Quant à Takedine, il a été biberonné, si vous me permettez l'expression, à l'argent de Kadhafi. Quant à Takedine, вот это вот выражение quant à означает что касается. Вы можете сказать en ce qui concerne, и его прямой синоним это quant à. Обратите внимание, пишется с буквой Т. Quant à Takedine, что касается этого Takedine, месье, да, он был возвращен, biberonné, такой интересный глагол на самом деле. Biberonné вообще означает, biberon это те, у кого есть дети, да, вы, наверное, знаете, это как бутылочка, соска, да, бутылочка, в общем, бутылочка детская, да, и вообще глагол biberonné это напиваться чем-то, да, упиваться, и в данном случае вот этот Takedine a été biberonné, то есть он был возвращен с детства, пил как бы воду, грубо говоря. Si vous me permettez l'expression, говорит Саркози, если позволите мне такое выражение, то есть такое фигуральное, может быть, грубоватое выражение в каком-то контексте. Donc, ce monsieur a été biberonné, si vous me permettez l'expression, à l'argent de Kadhafi. То есть он с детства впитывал деньги Каддафи. Угу. Такой смысл. Mais Takedine a encore menti. Car il disait « Ah, moi, il suffisait que je dépose mon nom et je rentrais au ministère de l'Intérieur à l'époque de Sarkozy. » C'est faux. Mais Takedine a encore menti. Но Takedine также солгал. Глагол mentir, опять мы его видим уже во времени passé composé, да, то есть в прошедшем времени. Саркози говорит «Но Takedine a menti, a encore menti». Опять солгал. Car il disait, поскольку он говорил, «Ah, moi, il suffisait que je dépose mon nom et je rentrais au ministère de l'Intérieur à l'époque de Sarkozy».
А со мной было достаточно, чтобы я просто показал свое имя, и я спокойно заходил в Министерство внутренних дел во времена правления Саркози. И последняя фраза Саркози «c'est faux» – это неправда. «C'est faux». Еще раз прослушаем этот отрывок. Takieddine a encore menti. Car il disait « Ah, moi, il suffisait que je dépose mon nom et je rentrais au ministère de l'Intérieur à l'époque de Sarkozy. » C'est faux. Quand on rentre au ministère de l'Intérieur, on doit dire avec qui on a rendez-vous. Quand on rentre au ministère de l'Intérieur, on doit dire avec qui on a rendez-vous. Когда заходишь в Министерство внутренних дел, нужно сказать, с кем встреча. Тут слово, обращаю ваше внимание, quand on rentre, on, то есть это в глобальном значении, да, когда любой человек, когда мы, когда люди, да, когда заходим в Министерство иностранных дел, нужно обязательно сказать, с кем встреча. Mes agendas ont été saisis par la justice au moment de l'affaire Bettencourt. Mes agendas ont été saisis par la justice au moment de l'affaire Bettencourt. Мои записи, то есть записи визитов, ont été saisis. Saisir – это брать, забирать. Это синоним отчасти глагола prendre, не во всех контекстах, но тем не менее. Да? Были, если дословно, мои записные эти книжки были забраны par la justice, судом. То есть мои записные книжки забрали для суда. Да? Au moment de l'affaire Bettencourt, во времена дела Bettencourt. Если вы не в курсе, Саркози неоднократно был замешан в разных скандалах, и также вот несколько лет назад был большой скандал, называлось дело Bettencourt. Bettencourt это одна, по-моему, из совладельцев компании L'Oréal, и вот кто-то опубликовал телефонный разговор, где вот как-то проскользнуло что-то, что там тоже были коррупционные схемы с господином Саркози, да, поэтому вот он упоминает это дело. И то есть когда-то давно эти книжки, записи того, кто заходил к Саркози, их уже забирал суд во время дела Bettencourt, oui, au moment de l'affaire Bettencourt. On n'a jamais retrouvé la moindre trace d'un rendez-vous entre M. Takieddine et moi, ni en 2005, ni en 2006, ni en 2007, ni dans toutes les années qui suivent. Donc, Итак, on n'a jamais retrouvé la moindre trace d'un rendez-vous entre M. Takieddine et moi, ni en 2005, ni en 2006, ni en 2007, ni dans toutes les années qui suivent. Я думаю, он это сказал очень четко, возможно, даже еще более четко, чем я. Итак, тут ничего суперсложного в грамматике тоже нет. On n'a jamais retrouvé la moindre trace. Никогда не нашли ни малейшего следа. Это время passé composé, да, то есть это завершенное время по факту. Так и никогда не нашли la moindre trace, ни малейшего следа. La moindre – это ни малейший, да. D'un rendez-vous entre M. Takieddine et moi. Ни малейшего следа rendez-vous, встречи между M. Такеддином и мной. Ни в 2005, ни в 2006, ни в 2007, ни dans les années, dans toutes les années qui suivent, ни во всех последующих годах. je suis accusé par des proches d'un dictateur dont nous avons, avec la coalition internationale, sous mandat de l'ONU, détruit le régime de terreur. Donc, je suis accusé par des proches d'un диктатор. Итак, я обвинен близкими людьми диктатора. Да? Les proches – это может выступать и существительным, и означает близкие люди. Тогда как слово просто proche, как прилагательное, означает близкий. Поэтому как только появляется артикль, учтите, это существительное. Да? То есть je suis accusé par des proches, я обвинен близкими людьми d'un dictateur, диктатора, dont nous avons, avec la coalition internationale sous mandat de l'ONU, détruit le régime de terreur. Вот это вот очень сложно. Dont
Это достаточно сложная тема в грамматике, но то, что можно объяснить достаточно быстро, это то, что это эквивалент русского слова «чей» либо «чья». И в данном случае это объяснение как раз подходит. Если что, на тему «дом» есть отдельное видео, я попробую не забыть оставить ссылку в описании, кому интересно. Так вот, «чей», «чья», да, и теперь посмотрим. Значит, я обвинен близкими диктатора, dont nous avons avec la coalition internationale sous mandat de l'ONU détruit le régime de terror. Чей режим террора мы с коалицией международной под, не знаю, юрисдикцией, как это, под патронатом, наверное, ООН разрушили. Значит, чей режим мы, вот эти вот все, разрушили. Вот что означает эта фраза. То есть слово «дон», слово «чей» ставится вперед, потом ставится подлежащее, а потом уже все остальное. Получается так. Чей, я и ООН разрушили режим террора. Вот так вот строится по-странному французская фраза. Учтите этот момент. Вот. И последняя фраза его. Permettez-moi de vous dire que pour qu'il y ait des preuves, des indices concordants, faudrait-il qu'ils disent tous la même chose? Où sont les documents bancaires? Où sont les virements? Итак, permettez-moi de vous dire que pour qu'il y ait des preuves, des indices concordants, faudrait-il qu'ils disent tous la même chose? Où sont les documents банкер? Où sont les virements? Итак, позвольте мне вам сказать, что для того, чтобы были доказательства, pour qu'il y ait des preuves, и тут мы видим субжанктив. После pour que мы обязательно всегда употребляем глагол в форме субжанктив, в данном случае субжанктив présent. Для того, чтобы были доказательства, des indices concordants, серьезные улики, des indices concordants, faudrait-il qu'ils disent tous la même chose? Может быть, стоит, чтобы они все говорили одинаковые вещи, то есть все вот эти вот лидеры ливийские, да? Où sont les documents bancaires? Где банковские документы? Où sont les virements? Где переводы? Да, денежный перевод по-французски будет le virement, если что, да? Это, естественно, риторические вопросы со стороны Николя Саркози. Итак, на этом наш отрывок заканчивается, и как всегда, сейчас заново вы прослушаете полностью этот весь мини-диалог, да, и потом мы с вами подытожим относительно речи вообще Николя Саркози, что можно сказать по поводу его дискурса в целом. Не будем копаться, конечно, в содержании, мы тут как бы с вами не судьи, мы судим именно язык французский, поэтому переслушаем и поговорим. Итак, вот такой вот отрывок. Надеюсь, что вам было интересно со мной разбирать его. Что касается речи Саркози, ну если не копаться, как я уже говорила, в самой теме того, брал он взятки, не брал, каким он был президентом, хорошим, плохим, вообще речь не об этом, а именно о его дискурсе. И я еще помню со студенческих времен, я обожала слушать его речь, потому что его французский действительно очень красивый, изысканный, правильный. Но это, в принципе, нормально, это же все-таки президент страны. Но нужно отдать ему должное. Думаю, что и вы сами, вы как изучающие французский, оцените его дискурс, потому что он говорит очень четко, очень правильно. Il tourne bien les phrases. Он хорошо крутит фразы, как говорится. И слушать, конечно, политиков, Макрона, Саркози, Ле Пен и так далее, для того, чтобы изучать язык, одно удовольствие. Ну а вот удовольствие ли слушать вообще, вслушиваться, скажем так, в их обещания, это уже, конечно, такой вопрос. Но, конечно, разбирать их речь намного проще, хотя если брать момент именно политического дискурса, тут, конечно, они используют такие слова, как «l'ONU», ООН, да, или le chef d'État, глава государства, либо
как тут было, le chef des services de renseignement, начальник службы безопасности и тому подобное. В общем, это определенная лексика, поэтому я не планирую в дальнейшем много разбирать политиков, это все-таки особый вид дискурса, но все-таки это тоже интересно слушать, и это тоже важно понимать, особенно если вы живете во Франции. Напишите мне ваши комментарии, насколько вам понравился разбор свежих новостей, свежих, скажем так, сплетен из темы французской политики. Можете также поделиться вашим мнением касательно происходящих событий. Я вообще очень человек далекий от политики, поэтому если вам хочется высказаться на эту тему, только давайте не в грубой форме, можете об этом тоже написать в комментариях. Вот. И насколько вам было намного легче воспринимать Саркози после Пьера Ришара и Омара Си. Я думаю, вам было намного проще. Короче говоря, жду ваших комментариев. Всем большое спасибо за внимание. Спонсоры, как всегда, вы найдете этот текст речи Саркози в отдельном документе в нашем закрытом сообществе. Если кто-то из вас, зрителей моих, хочет тоже стать спонсором канала и получить доступ к каким-то домашним заданиям, которые я оставляю в закрытом сообществе, вы можете кликнуть на ссылку «Спонсировать» на моем канале и таким образом поддержать меня и заодно получить доступ к каким-то маленьким плюшкам, назовем это так. Не забудьте также подписаться на мой телеграм-канал. И вот на этом, наверное, все. Увидимся с вами в следующем видеоуроке. Большое спасибо. Merci beaucoup de votre attention. Et à bientôt sur ma chaîne YouTube. Au revoir.